сейчас! И меня громче сделали. Ну что, начнем, Одесса? Погнали! Чумачи через на для вас! Только надо, чтобы вы все подпевали. Все вместе с нами. Готовы? Готовы? Поехали! Все вместе, ручки вверх! Пришла и оторвала голову нам чумачичая весна, и нам не достать. Громче, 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 громче! И скажу я сама чумачичая весна. Представляете, какое хорошее заведение. У них хватило на группу «Потап и Настя», на праздник и на месяц скидок. Как у вас настроение? Поел всем! Я иду по улице, словно чумачичи, от весны и от любви я потерял до речи. Сегодня ночью не вернемся. Спасибо, дядя Ваня. Как же замечательно, что снова там с тобой. И пришла, и оторвала голову на чумачичи. И нам не ясно, и от любви скажу я с ума. Чумачичая весна, чумачичая, чумачичая весна пришла. И крышу нам с тобой снесла, чумачичая весна пришла. А просто руки поднять себе. Чумачичая весна пришла. Громче, громче, громче. Чумачичая весна пришла, молодцы! Ла-ла-ла-ла! Чумачичая весна пришла, и кричу нам с тобой весна. Чумачичая весна пришла, ла-ла-ла-ла-ла! Ребята, как мы рады с очередной встречей вместе с вами. Они готовы на вечер у настоящего чумачичи, Настя, правда? Расскажи что-нибудь, ребята! Ну что, вы, Соло, как настроение? Слушайте, должно быть хорошее. Мы же Потап и Настя так редко выступают в Одессе в последнее время. Мы так за вами скучали. Я даже немножко засиделся вчера на вечеринке, одной напился холодного пива. Поэтому я прошу мои слова подпевать в два раза громче. Одесса, будем? Да, ребята, да? Давайте поддержим Потапа. А что меня поддерживать? У меня все в порядке. Золотые очки, я в хорошей форме. Да, девочки? Немножко... Посмотрите, какие выступают чулочки.